Итак, мы начинаем наш праздничный, предновогодний, предрождественский концерт отдела Духовых и Ударных Инструментов для Евшейнии и Политвы Иванова. Я очень рада, что сегодня у нас э, почти полный состав кадетского корпуса. Если так можно, лучший полный состав, да? И наши все ученики, самые лучшие. Это очень-очень приятно и очень, я думаю, что для вас почетно. Потому что в этом концерте собраны самые лучшие номера, которые мы прослушали на экзамене. И самые, самые такие подготовленные дети сегодня выступают. Итак, я приглашаю открыть наш концерт торжественными фанфарами и Ольгу Сидоренко и Азракова Карима. Пожалуйста. Ансамбль Калибри в составе Александра Глушкова, Елена Соколкова, Мария Синина, Полина Радкевич, Партия Васильяна, Сергей Федоров, педагог Елена Исаева. Я буду играть тоже на некоторых ударных инструментах. замечательного педагога Марины Волковой выступит Гершман Артем. Он будет играть на блок концерт концертмейстер Ирина Маликова. Артем учится в первом классе. Он исполнит произведение Иоганна Себастьяна Баха. Опять прозвучит флейта, блок флейта. Также ученик Марины Волковых, Милевой Олег, Концертмейстер Ирина Маликова. Олег учится во втором классе по семилетнему обучению. Он сыграет в «Бурре». Пожалуйста, представьте оркестр. Здравствуйте. Оркестр, конечно, без трубы это не оркестр, но сегодня у нас трубы отсутствует. Одна Оля у нас стоит. Вот. Будем стараться тогда. Значит, вот. Я думаю, ребята, солисты будут достойно получить символические медали за заслуги перед Отечеством и